Сдвигаем ее. Вот. Сдвинули ее в бок. Вот. И потом вот это вот вытаскивается. Вот. Отходит. Вот. Ну и все потом. Клавиатура уже сама собой пошла. Вот. Вот она, клавиатура. И тут вот, значит, у нас винты. Винты, вот они. Вот один винтик, второй винтик, третий винтик, третий винтик. Все. Остальное переворачиваем и разбираем его. Там уже не вопрос.